Наклонись, я шепну тебе что-то, и легко тебе станет. Легко, мне по жизни положена льгота. На чужое подуть молоко, на чужие кошмары и страхи, на тревоги чужой кипяток, на тоску человеческой птахи в проводах, где колотится ток. Я шепну тебе что-то такое, что одна лишь природа поймет. Я тебя не оставлю в покое попивать смертолюбие мед. Мне по жизни положена льгота. Не бояться ни мыслей, ни слов. Наклонись, я шепну тебе что-то глазом, вечно открытым для снов. Есть такие наивные вещи и такие глазные слова, что от них разжимаются клещи, и душа оживает сама.